Не надо. Не, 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 не. не так, ребята, не так. Это не наши методы. Наши методы, что наши, нашей наши земляки. Понимаете, если бы, повторяюсь, у нас собралось бы 2000, они бы на это не пошли бы уже, наверное, хотя я уже не уверен. Вот, но, тем не менее. Но, ребята, нас в Харькове 2 миллиона. Надо говорить с людьми. Наша задача теперь, листовки, плакаты, акции, непрерыв. Бойко. Каждый из нас готов собрать тысячи подписей. Мы, мы за то, чтобы... Подписи за референдум и за так, референдум за далее, так далее, и так далее. Мы необходим референдум, Каждый это пойдет, наш инструмент. Дело в том, что я подчеркиваю, чем отличаются громадские слухания от референдума. Громадские Мод, слухания, это жаль. дурачи, там, ну, они мают право до уваги не взять, лежать. якобы. Ну вот, пожалуйста, их не увага. А референдум есть а обовязковым до выконания. Поэтому идем путем референдума. Да, у меня есть что сказать по поводу. Давай. Да, Слушайте. да, ребята, сегодня готовы судебные иски. Судебные иски мы составили так, что, ну попробуем, я не знаю получится ли, но этого еще никто никогда не делал. По некоторым вариантам гражданских исков можно подавать иск по месту жительства истца. Мы эти иски, понятно, да? Не, мы эти иски сделаем так, что мы их выставим в интернете, чтобы любой городской и районный суд первой инстанции по всей Украине эти иски были поданы. И главное там, это именно об обеспечении иска, ходатайство, обеспечение иска, заключающегося в остановке строительных работ. Может быть, среди всех судей Украины найдется хоть один с какой-то совестью или с какими-то своими соображениями, которые это сделает. Отказ в этом ничего не значит. А если кто-нибудь один это решение примет, оно обязано к исполнению. Понятна система? Да. Ну вот сейчас вот должны вот как раз вот 9 утра были это все дело сделать, ребята, юристы как раз по защитной группе.